Тютик же делает. Прямо, прямо. Вот это Черниговская палатка. Ну что, добрый, добрый день. Представьтесь, пожалуйста. Роман Зимовец, фирма МАКС, участвует в соревнованиях по мотокроссу в Прилуках. 12 октября 2014 года. Прошел тренировочный заезд. Олег Погорельцев, наш коллега. Витя, Саша Демьяненко. Все здесь. Вот наши земляки с Рамен, с Шопки. Вот Рамен помахает ручку, пожалуйста. Как зовут? Юра, класс Хобби, вторая группа. Вот. Легендарный мотокроссмен, мужчины. Дедушка Потап. Вот. Сейчас мы у нас перерыв полив трассы. Готовимся к соревнованиям, отдыхаем, готовим технику. Вот. Юрий, наш коллега, пожалуйста, снимал только что после травмы. Вот. Но он с нами поддерживает на старте, на финише. Все видно, да? Привет. Да, на память. Вот, вот такая у нас панорама. Зрители. Солнышко, погода плюс, плюс где-то 18. Вот, так что вот, пожалуйста, слава мотокроссу, слава Украине, героям слава. Так, первая серия может быть закончена. После первого заеду продолжим.